Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Саббих исма раббикал а'ля. Славь имя Господа твоего Всевышнего, Аллази халяка фасавва. который сотворил все сущее и всему придал соразмерность, Валлази каддара фахада. который предопределил судьбу творений и указал путь, Валлази ахраджал мар'а. который взрастил пастбища, Фаджа'аляху гуфа'ан ахва. а потом превратил их в темный сор. Санукри'ука фаля танса. Мы дадим тебе прочесть Коран, и ты не забудешь ничего, Илля ма ша Аллах. Иннаху я'ламул джахра ва ма яхфа. кроме того, что пожелает Аллах. Он знает явное и то, что сокрыто. Ва нуяссирука лиль-юсра. Мы облегчим тебе путь к легчайшему. Фадзаккир ин нафа'ати-ззикра. Напоминай же, если напоминание принесет пользу. Саядзаккару ман яхша. Воспримет его тот, кто страшится, Ва ятаджаннабуха аль-ашқа. и уклонится от него самый несчастный, Аллази ясла ан-нара аль-кубра. который войдет в огонь величайший, Thumма ла ямуту фиха ва ла яхья. не умрет он там и не будет жить. Кад афлаха ман тазакка. Преуспел тот, кто очистился, Ва закара исма раббихи фасалла. поминал имя своего Господа и молился. Баль ту'сируна аль-хаята ад-дунья. Но нет, вы отдаете предпочтение жизни ближней, Валь-ахирату хайру ва абқа. хотя последняя жизнь лучше и долговечнее. Инна хаза лафи ас-сухуфи аль-ула. Поистине это записано в первых свитках, Сухуфи Ибрахима ва Муса. свитках Ибрахима и Мусы.